салфетку натираем опалку, потом снимаем и стучим тщательно и мешаем. Видите? Диман, покажи свою печать на руке. Вот что мне в медаль дали. Еще вот печати. Сюда поверни на экран. А я их спечатала Вот. на себя ради вас, чтобы вы это увидели. Потом нужно сходить и взять огня, дыма.